Добрый день, уважаемые зрители этого видео. Я хочу представить разблокираторы самодельные для мотоблока 6-9 лошадиных сил. Все сделано своими руками с помощью токаря. И вот я установил эти разблокираторы на мотоблок. Вот как они работают. Мотоблок сейчас в скорости. Ну и соответственно работает он также и в другую сторону. Все, всем спасибо. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Да, и еще я забыл. Кого будут интересовать какие вопросы, пишите в комментариях, всем отвечу. Все, спасибо, до свидания.